Кирилл Большухов, вам тренер Фера. ваш комментарий. Мне показалось, что на игру Будивельника сказался график, потому что Будивельник почувствовал сложности, вынужден был играть большую часть игры в основном в пять игроков, где-то шестой появлялся, да. Шаленга, сенсация там была такая замена. В основном играли большую часть времени провели. И им тяжело было с таким составом это делать. Поэтому во второй половине команда получила задание перейти только в транзитное нападение, исключить все позиционку. Ну и, в общем-то, нам стало, конечно, легче. Вопрос? Есть вопрос. Вот вы видите, что будивельник почувствовал усталость. Ну, как бы. Но все-таки вы удивлены тем, что будивельник после там, сколько, получается, матчей за неделю не сыграли, там три, решил побегать с вами. Побегать? Ну, то есть такой. Баскетбол. Первая игра пашка, шла пашка. исключительно позиционное нападение на позиционное. В первой не было. У нас был один быстрый прорыв, мы его испортили неточной передачей, если не ошибаюсь, на Навернера. Все остальное было только позиционка на позиционку. А вот во второй, ну, получилось так, что они получили много быстрых фолов из-за того, что пытались остановить наш бег. А дальше останавливать фалами нельзя было, а дальше нужна свежесть. Нужна. Мне показалось, что было так. Спасибо. Секундочку, вопросик. Скажите, пожалуйста, в каждом божьем матче ваша команда пропускает 90, а то и более очков. Да, при этом зачастую выигрывать, но тем не менее, вас игра вашей команды в обороне не напрягает? То есть какие-то подвижки в этом плане могут быть в ближайшее время? Или ну, все-таки мы... привыкли играть, как им нравится, я с ними трудно, в общем-то, что-либо делать. А почему трудно? Они сегодня выполняли все от и до задания свои. Вы понимаете, вы, наверное, немножко не так посчитаете. Вы посчитаете не валовый результат. Вы посчитаете количество атак одной команды и количество другой. Да? И сравните с другими играми. И тогда получится качество защиты против количества атак. Ну, скажем, если обычно 70 на 70, то когда 90 на 90 атаки, так и счет получается более крупный. Вы понимаете, да, о чем я говорю? То есть, э, если мы атакуем за 5 секунд, а не за 15, то мы получаем гораздо больше атак и сами, и в свое кольцо тоже. Вот вам и количество очков валовое. А так, в принципе, игровой в обороне в Сегодня я доволен да. А не сегодня, скажем так, похоже? Были, были да. провальные игры, я об этом на каждой пресс-конференции, если есть кому что сказать, всегда говорю. И Мур получал свое, и Шапел получал, и другие, когда нормально, не о чем говорить. Спасибо. Спасибо. Спасибо.